wash the me and we have money from it and we have have Молли, Фром, Ит. И мы маємо гроші з цього. Так, следующее. Это наш единственный заработок. This is our, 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 our Only income. He's is our only income. Це наш Why are you starting new lives? Um... It's necessary to find new subscribers. Здрасте, приехали. Конечно. Аго, ты жумаешь. Я не жумаю. Онтарио, не, you say. Чего? Чего? Так. Это записали. Я хочу продолжать. Так. I want I want I want to travel the world world so I study study the two, two most popular owls oh owls all owls in the world Так, uh, how much people like Love this city. Do you plan to leave Ukraine? Uh, I want to travel the world, so I study the two most popular owls in the world, you know. Uh, in Ontario. подорожувати світом. Тому вивчаю дві САМИ две сами О, Oh, no Соли, мови, лэндвич, лэндвич, но оулс, лэндвич, лэ ан, гу а свити. Торонто has two millions, Оттава is capital, if, Ontario. Это Энтарио. Онтарио. Так. I say all uh, but mean language. Sorry. Он <laughs> yeah. Юрий, you, you know, блин. Сейчас, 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 секунду. Сабес, блин, сабес. Сабес, блин. it is necessary to find new scribes вот липно для того, щоб знаходити дити нових підписників. Все, це все я переклав. А, все, все переписав. Я з Житомирской области. I have Ukrainian background. Вот Аюмин. Привет, Баки. Из... Да, Баки, в чем английский? Да уже баска закипая, конечно. А вы такие дела. Так что пришло? И у нас, блять, сабес. Я понял. I understand. Я немецкий люблю. Ну, немецкий один из самых популярных языков в Европе, так что нема ничего плохого в том. Я раньше думал, зачем люди учат немецкий и французский. А оказывается, французский и немецкий это самые популярные мовы в Европе. Where do you want to travel to? I want to travel in Europe, in USA, Canada, Brazil, Азия. Uh, I want to see the world. It's my dream. The слово кохання kohania те. What about French? Uh, French is the most one, one of the most popular uh, language in Europe. French is the official uh, official here, uh, language in ON. Uh, yes, uh, Красный крест, как будет красный крест, не знаю. Ну, no. I think you understand me, Хови. Рассмешил Чё, нет, реально так. Это реально так. Немецкий, французский, это самые популярные мовы. В Европе английская. Ну да, но после английской стоит в, в цей немецкий, а потом французский. Циф, получай. <laughs> да, Аленка! ха ха точно! Hello, Максим. Так, так, так. А, я понял. Добрый. Знаете, английский я общался вільно в Европе, по сути, да, английский английский и испанский очень популярны в Европе, но испанский это больше уже там э, от, бразильский континент, Северная Америка, чем там, чи че Южная, как она, там, Южная, Южная Америка, да. Испанский это больше Южная Америка, но это другой по, по, распространенности язык. Баки, не хабе, а хайсе. Ну що, чоловіки? Мене вже голова кипит від цих мов. Can you understand this? Як, she muss. I tried to translate in Google Translate. Я перепутав, кого треба Та Танечникова, як ти це розумієш? як ши. Миш. Якши Миш. I don't understand what you mean. It's all Ukraine. I don't understand. Цены прикладаются. Да, здравствуйте. Якся маешь Все, в принципе, good. Месси, привет. Все, все, все супер. По крайней мере, в конкретно в ту минуту. давайте зараз uh, прочитаємо English uh, book, да? How are you? I'm fine, thank you. And you? This is from English book in my school. Це, Роза, як все А, я понял. I understand, I understand uh, what you mean. Як все маєш? О, спасибо, Аленка. Я как раз его хотел заблокировать. Алена, и как раз как и вот появился человек <laughs> и кот заблокировать. Так, I try to read Miracle Morning. Окей, uh, okay, let's go. <laughs> дошло. Да, да, наконец-то дошло. Я читаю другую ступеньку. I read, read, reading three. Ebdestolinka Pondisky. Ebdestolinka is Canada told me that's old Ukraine. Stolinka, Stolinka, Stolinka. Page, oh, page. Uh, yes, it's old Ukraine, but I uh, don't understand. Ты говорил в следующий раз, покажешь пиписку. Нет, не было такого. What old Ukraine? Типа, як это маєш, старый украинский. Так, I never thought. Это было слово. Это было слово. Срут. Нет, это не срут. Сот. Сот. I never thought. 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 Does. thought thought i never thought i would say would well, would наверное, say this about a morning book but the miracle morning changed my life yes you read that correctly so ukrainians don't say that anymore no we say this but um just one second. Ukrainian say that by I did not understand in a, in a specific situation. Что происходит вообще? Мы общаемся с Anglias людьми. Так, люди, я думаю, на сьогодні мови хватит. Я не знаю, я вот зараз читаю и мой мозг закипає. Возможно, я уже чуть позже вечера почитаю, но на сьогодні практики вполне достаточно. Давай спад. Зачем? А нет, да давай ты все ж напишем. Первое слово, кого я напишу, это воилд. Во это, во наверное, вуд будет. Да. Да, это вуд. Вот. Вот. Я. Change my life. You Yes, you read that correctly. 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 Да? Yeah? You know, блин? Correctly. Правильно. Correctly. correctly. Correctly, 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 correctly. No. how about short robbish? Yeah, uh, this mean what are you do. Uh, I read the English book. Book on the English language. Miracle morning. I reading. Oh, на мове не понимаю ни хера. Так, я читаю английск... книжку на английской мове. Я читаю книжку на английской мове. Oh, I am reading a book in English. like i've <laughs> um don't worry be happy <laughs> yeah uh. Давайте это запишем. I am reading a book in English. Мне надо снова этими с часами поработать. Я уже забыл со часы, как правильно строить речи. Мне надо повториться. I am reading a book. In, in читаю книжку на английский море. Uh, what is English translation? Uh, um, it's mean. What are you doing? ще до яйца є. Є. Тут яйца є. I translated correctly. I tra trans.

Do you know your bunny? Все, <laughs> да. Хорошо, добра. хорошо. давай. Хорошо. Давай, давай. Ага, хорошо. So, guys, I... Uh... Рестарт uh, що uh, uh, хотів. Бродкас. Let's go in you translation. Вже не назад. Надо глянути, що там.